Всем привет! Продолжаем знакомство с игрой Crypts. Сегодня я оптимизирую наши предыдущие скрипты. Я добавлю такое понятие, как состояние, то есть для каждого типа крепыша, то есть для рабочего, для строителя, будет такое понятие, как состояние. Это что-то похоже на конечный автомат или таблицу состояний, стоит машина. Это отдали будет похоже. То есть, у нас будет состояние, и из каждого состояния возможен переход либо в следующее, либо остаемся на текущем. Это упростит наш код, его будет легче читать и легче будет добавлять действия для конкретных типов крепышей. Потому что на предыдущем коде двигаться дальше нельзя. У нас там есть какие-то куча ифов, какая-то непонятная связка этого всего. И дальнейшее добавление функционала только усложнит код и возможно, будет плодить потенциальные ошибки. Сегодня я сделаю это для рабочего, а дальше в режиме офлайн я уже добавлю для строителя, возможно еще для кого-то, и обновлю эти скрипты на GitHub. То есть ссылку вы увидите в описании к видео. Мы начинаем опять. Выберем какую-то отдельную комнату. Кстати, по комнатам смотрите, перед тем как выбирать, у нас есть такая опция отображения. Да? Сейчас показывает Owner Control Level. То есть комнаты, которые уже заняты и которые свободны. Можно четко отфильтровать и увидеть по минералам. Где в какой комнате какие есть минералы. Можно по Claim Bale, то есть это те, которые заняты уже. Давайте выберем какую-то комнату. Какую-нибудь комнату. Смотрите, это видите, если зелененькое, то это означает болото. По болоту усталость накапливается больше, когда крепыш двигается. Соответственно, есть еще такое строение, как дороги. Я их строил, пробовал. То дорога имеет свойство ухудшаться, то есть ломаться. До полного разрушения там довольно-таки очень много времени, но тем не менее она с каждым тиком времени ухудшается, ее надо ремонтировать. Соответственно, на полях с болотом скорость еще больше, скорость поломки быстрее. Но мы пока не будем выбирать болотистая местность. Это моя предыдущая комната, где я строил дороги. Пусть они будут. Давайте выберем какую-то, может быть, эту комнату. Так, где у нас? У нас контроллер. Есть две точки ресурсов. Наверное, эту комнату и выберем. Так, я остаюсь на той же системе. На системе жесткой привязки имен. То есть я называю точку спавна S1. Есть. Дальше. Дальше нам нужно... Сейчас у меня модуль default по умолчанию. Поэтому мы сделаем его копию, клонируем. И назовем так 1 Crip Action. Перепишем, переключимся на него. Переключились. И теперь, как вы поняли, открываем новое окошечко. Открыли, и здесь мы, собственно говоря, и будем писать наш код. Из чего мы начнем? Давайте я сразу добавлю модуль. S1 назову. То есть S1 это уже я привязался к имени нашей точки возрождения, нашего спавна. И он будет обрабатывать только тех крепышей, которые рождаются в этой точке спавна. То есть этот модуль. Так, Crip Proc в процессе.
Нажимаем Enter и дальше сразу же добавим функцию процессинг. Вот. Не так. Вот. И экспортируем и сразу же добавим вызов ее в функции main, в самом главном модуле. Вот здесь у нас сразу же, видите, есть примерчик, как экспортировать. Он генерится автоматически. Вот, поэтому давайте добавим его сюда. Назовем S1. А здесь вызовем по аналогии S1 процессинг. Есть. Сохранили. В консоли ошибок нет, значит все нормально. Теперь можно смело приступать к реализации. Вот. Значит, здесь у меня будут обрабатываться только те крепыши, которые были рождены на точке возрождения с именем S1. Вот. Я добавлю сюда комментарий по стоимости частей тел. И дальше сейчас сделаю наброски функций. Ну и дальше продолжим. Сейчас я паузу нажму. Так, и вот что у меня получилось. Есть основная функция процессинг. Дальше. Есть по предыдущим примерам check and create, то есть будет проверяться на возможность создания новых крепышей. То есть они у нас будут, количество их не будет ограничено. Пока будет ограничено. Дальше посмотрим. Дальше подсчет общей энергии. Вот. То есть здесь мы будем считать энергию, которая содержится на точке возрождения. Плюс у нас будут такие состояния, как extensions. Каждая из них, не помню, по-моему, до 6 уровня контроллера, будет добавлять 50 энергии, емкости. Вот, то есть их можно в любой точке строить. Их можно вот здесь настроить, можно вот здесь, где угодно. Вот. Соответственно, когда мы будем подсчитывать общее количество энергии, то нам нужно еще считать и extensions. То есть сколько их есть и сколько там ресурсов. Потому что помимо того, после того, как мы построим это дополнение, туда нужно еще будет принести эти ресурсы. То есть по аналогии наш крепыш носил сюда ресурсы, потом он должен будет носить в extensions, то есть заполнять их. Когда все экстеншенсы заполнены, дополнения, и тут полно энергии, мы это будем считать, и в зависимости от количества общей энергии будем строить различных крепышей, имеется в виду с различными частями тела. Вот. Вот. Extensions, оно само от времени не разрушается, то есть дополнение. Все остальные строения мы можем вот здесь прочитать. Decay over time and requires repair. То есть требует восстановления. То есть башня, контейнер, все в принципе. Ну и вот еще хранилище не требует восстановления. А все остальное почти требует, по крайней мере из вот этих вот строений первых, требует восстановления. Вот. Но расширения нам пока недоступны, но мы уже знаем, что они есть. Я их пробовал строить. Я думаю, вы тоже уже пробовали их строить. Вот. Так вот, это как раз функция будет считать общее количество энергии. Вот. Дальше, в зависимости от общего количества энергии, мы будем вычислять, крепыша с каким телом нужно создавать. Вот. Потом мы будем создавать рабочего харвестера, сборщика. Он будем задавать действия. Вот creep-doing, это по всем крепышам будет действие. Вот конкретно будет по сборщику. И вот эта функция у нас будет возвращать. Когда будем обрабатывать крепышей в массиве, мы будем уточнять, он родитель нашей точки возрождения или нет. Потому что точек возрождения может быть много разных. И я пока иду по тому пути, что каждая точка возрождения контролирует только своих крепышей. Вот.
Ну и вот здесь я добавил себе комментарий. Возможно, вы тоже над этим подумаете. Возможно, стоит добавить понятие состояний и для точки возрождения. То есть, возможно, за один такт мы проверяем и создаем. Потом на следующем такте мы задаем действие крепышам. То есть, возможно, это нам пригодится для экономии процессорного времени. Вот, процессорное время, я так понял, здесь я прочитал, сейчас справку эту искать не буду, но если наш скрипт выполняется больше, чем 100 миллисекунд, то считается, что мы использовали все процессорное время. То есть CPU равно 100. Но есть еще тут такая возможность накапливать наше CPU. То есть и в какой-то момент, когда мы знаем, что нам нужно много сделать действий, довольно сложные алгоритмы применить, мы можем использовать этот лимит накопленный. Вот. То есть там, насколько, если я помню, есть game. Сейчас. Game. CPU. Вот лимит. Tick лимит. И был еще, по-моему, какой-то лимит. Bucket. По-моему, bucket это вон, n-amount, то есть количество неиспользованных CPU, которые накоплены. Вот. То есть, когда мы этот CPU, центральный процессор, используем не по максимуму, то у нас идет накопление. Накопление тоже имеет какой-то предел, по-моему, 500 CPU. Так вот, вы поняли для чего. Это в справке там, в принципе, написано, но в какой-то момент мы знаем, очень много вычислений надо делать, и, в принципе, у нас есть возможность использовать этот лимит. Он обнулится, понятно же, мы его использовали, и потом опять будет накапливаться. И вот переменные, по которым мы можем узнавать. Но нам пока это не надо. Нам хотя бы загрузить на данном этапе наш CPU. Потом будем смотреть. Ну и вот здесь сразу, видите, я проверяю, есть ли спаун с именем S1. И если нету, то сразу завершаю, выхожу из функции. Так, и мне нужно добавить сразу же глобальные переменные и какие-то константы для состояний. Вот. То есть я добавил ID-шку, то есть это spawn ID, spawn 1, ID 1 будет. Все. Дальше я добавил роли. Harvester, builder. Дальше они будут дополняться, но пока вот так. И для Harvester, то есть это аналог enum перечисления. Вот. И для Harvester добавил такие состояния, как инициализация, двигаться к их, ну и собирать ресурсы. Собственно говоря, собирать, транспортировать ресурсы к куда-то, вот, to target, и waiting. То есть эти состояния тоже будут добавляться. Дальше смотрите. Я создал массив пустой, Harvester Body, и в зависимости от общего количества энергии, вот, а оно напрямую зависит от количества экстеншенсов, я буду, когда буду считать общее количество вот этой переменной массиве, буду присваивать либо этот, либо этот, либо этот, либо еще другие массивы. Каждый из них, видите, 700, 500 и 300 это стоимость. Чтобы я визуально видел, какой массив с какой стоимости содержит этих частей. Дальше это переменная, которая будет непосредственно содержать объект нашей точки спавна. Ну и по предыдущему примеру, текущее количество харвестеров и максимальное возможное количество харвестеров для этого строения. Дальше добавите уже вот так вот по порядку. Здесь я проверяю, если, то есть каждому харвестеру, каждому крепышу точнее, в память будет добавлено такое свойство spawn ID. При создании, понятно, я буду ему присваивать вот это значение. А дальше я буду по имени крепыша узнавать,
является ли он детенышем этого спавна или нет. Вот. Дальше. Дальше давайте докинем функцию CryptDo. Вот она. Сделали. Что я делаю здесь? Ну, здесь я пробегаюсь по всем крепышам. Уточняю, наш это крепыш или не наш. А дальше, если это харвестер, то говорю, работай. Есть. Дальше. Создание харвестера. Вот оно. Перед тем, как его создать, я подсчитываю. Сначала я спрашиваю. Ну, это, думаю, понятно. Находится ли в состоянии создания или не находится наша точка возрождения. Дальше я подсчитываю общее количество энергии, подсчитываю нужное нам тело, в зависимости от количества энергии, и создаю крепыша, то есть харвестера. У него есть такие в памяти свойства. Роль, то есть кто это, харвестер, билдер или еще кто-нибудь. Я сюда строку убрал, так как строка, в принципе, сравнение строк не за один такт, не за одну операцию происходит. Я подозреваю, что здесь в JavaScript все хешируется, то есть считается хэш-сумма. Но я подозреваю, но я не лез, не читал, не уточнял, поэтому я по привычке своей делаю. Вот. Это у меня числовое значение будет. Дальше состояние. Текущее состояние и решил добавить предыдущее состояние. То есть оно мне пригодится, у меня уже была мысль, где оно мне пригодится, но я ее уже забыл. Ну ничего, я ее опять вспомню потом. Дальше. Есть target ID. То есть это ID того объекта, куда нужно двигаться. Двигаться мы можем к спавну, двигаться мы можем к экстеншенсам, к нашим строениям. Возможно, двигаться мы сможем, нужно будет к контроллеру и так дальше. То есть в зависимости от текущих дел у нас этот target ID будет меняться. Ресурс ID. Ресурс ID на данный момент я вычислю на этапе инициализации, ближайший. И наши харвестеры будут собирать там. Но у нас здесь две точки ресурсов. Соответственно, тут надо подумать, чтобы это сделать красиво и чтобы на каждый ресурс подцепить, возможно, по 3 харвестера. Или на один ресурс харвестеры, на второй ресурс, к примеру, будут апгрейдеры. То есть будут таскать ресурсы отсюда и улучшать контроллер. Ну, об этом надо подумать. Но в любом случае ресурс ID будет хранить ту точку ресурса, объект с ресурсами. Вот, обычными пока, не минералами. Ну и, собственно говоря, этот сам spawn ID. Вот. Дальше у нас функция check and create. Проверяем и создаем. Так, я нажал сохранить, и у нас уже где-то проблема. Проблема вот здесь, да. Вот, check and create, это понятно. Считаем количество в данный момент харвестеров. Если... Ага, нет, не докопировал. Если оно меньше максимального, то создаем его. Дальше. Calc body creeps. То есть мы будем вычислять нужное на этот момент тело, которое возможно построить. Вот. Вот мы обнуляем на всякий случай этот массив. И дальше мы смотрим. Если количество энергии больше 700, то создаем харвестера вот такого. Ну и по аналогии 500. Если это не произошло, то вот самый минимальный набор частей тел.
Дальше мы посчитаем общее количество энергии. Вот. То есть мы возьмем, ну и это я на всякий случай добавил емкость. Возможно, нам тоже пригодится емкость. Возможно, мы добавим такой функционал, который будет смотреть, что емкость нам позволяет создавать крепыша, вот, там, к примеру, вот такого, но на данный момент текущее количество, там, к примеру, 300, но позволяет 700. То, возможно, мы будем ожидать, пока накопится, и когда накопилось, будем создавать максимального крепыша. Пока оно нигде не участвует, эта перемена нигде не участвует. Вот. Ну вот я у нашей точки возрождения взял энергию, а дальше пробежался. Нашел все экстеншенсы, которые уже построены, структура extensions. И пробежался по ним и накопил энергию. Вот, ну и теперь осталось самое интересное, Harvester Doing. То есть, собственно говоря, вот эти состояния. Вот. Как я это сделал? Я сделал вот таким образом. Так как у каждого крепыша, мы это уже знаем, что это Harvester. Мы перемену объявили, понятно, на этот память. И смотрим по состоянию. Если сейчас Harvester в состоянии init, он был только создан, значит мы ищем, и ресурс ID равно нулю, мы ищем ближайшие ресурсы. В прошлый раз мы постоянно искали эти ресурсы. По факту. В данном случае мы только один раз найдем, больше мы искать их не будем. То есть не будем нагружать наш сервер. То есть здесь я немного оптимизировал. Приживется ли оно в будущем, посмотрим. Но пока так. Так вот, я смотрю, если ресурса ID еще нету, то нахожу ближайший активный ресурс. И что такое активный ресурс? Есть там find source, есть find source active. Когда наступит момент, когда мы соберем это все, ну, может такой момент наступить, когда будет здесь 0, а время до полного восстановления там еще будет минутой, ну, короче, еще будет время, то вот этот ресурс будет считаться неактивным. Просто find sources, оно найдет все ресурсы. И те, которые сейчас уже пустые, и те, которые полные. А активный найдет только те, с которых можно снять ресурсы на данный момент. Вот, поэтому вот я ищу активный. Присваиваю ID-шку этого ресурса. Ну, сохраняю предыдущее состояние и смотрю, проверяю расстояние. Если наша точка ресурсов на расстоянии в радиусе 1, я переключаю состояние сборки. Иначе я переключаю состояние двигаться к этому ресурсу. Вот. Теперь смотрите, состояние move to harvest. Я беру эту ID-шку и просто проверяю range, то есть расстояние до нее. Я каждый раз не делаю поиск ближайшего ресурса. Вот. То есть здесь уже упрощено. Нагрузка на сервер меньше. Соответственно, беру ID-шку, проверяю расстояние. И если оно уже доступно нам, мы можем собирать, то я переключаю состояние в Harvest. Иначе просто двигаю его туда. Состояние Harvest. Я считаю общее количество энергии, которое может накопить наш крепыш. Дальше, если оно меньше, чем общая емкость. Извините, вот. Здесь я проверяю, если у точки возрождения энергии, то есть, извините, запутался. Первое. Я проверяю общее количество. Если оно больше равно емкости, то значит мне нужно эти куда-то ресурсы отнести. Соответственно, я смотрю первым делом по точке возрождения. Если там ресурсы не по максимуму накоплены, то я target ID беру нашей точкой возрождения и говорю transfer to target. Все. Дальше здесь надо добавить проверки по extensions.
Потому что может быть у нас точка возрождения полна. Соответственно, нужно пробежаться по расширению, посмотреть, полны ли они, то есть найти ту, которая не полна, и отнести ему ресурсы. То есть подменить target ID на тот ID этого extensions. В данном случае у меня, если ресурсы некуда нести, я переключаю состояние waiting и в консоль просто waiting пишу и все. Ну, каждый раз, да, я на всякий случай еще раз проверяю. Потому что каждый тик времени у нас может произойти так, что создастся какой-то крепыш и чтобы не было зацикливания, короче. Вот. Ну и target to transfer. Я получаю эту ID-шку. Здесь желательно, конечно, было бы проверить, не null ли она. Ну, ладно. Вот, соответственно, проверяю расстояние. Если она доступна нам рядом, то трансфер, да? Передаем туда ресурсы и потом переключаемся опять в состояние move to harvest. Соответственно, переключаемся в это состояние, опять двигаемся к точке ресурса и собираем их. Вот. Иначе, если не получилось передать, то я буду печатаю, что ошибка. Вот. Иначе, если то место, куда нам надо нести далеко, то двигаемся к нему. Вот. Ну, давайте сохраним и посмотрим на результат. Ну, мы видим, у нас создается уже крепыш. Он пошел создаваться, и сейчас он пойдет собирать ресурсы и будет носить. Вот. То есть, смотрите, какие у меня уже были идеи. Вот. У меня были идеи следующие. То есть, в принципе, возможно вот здесь добавить состояния такие. Check and create. И, возможно, наверное, в check and create я буду пробегаться и смотреть время жизни. Вот. Потому что у каждого крепыша есть время жизни. Вот оно. То есть, если его осталось мало, то, возможно, ну, я так думаю, нужно попробовать. Я добавлю такое состояние для крепыша, как двигаться к точке возрождения. То есть move to или move for repair. А точка возрождения может восстановить крепыша, то есть добавить ему вот этого времени. Это дешевле, чем создавать нового. То есть мы так быстрее будем развиваться, чем каждый раз крепыш у нас будет умирать, терять ресурсы. Эти ресурсы нужно будет кем-то собирать и так далее. Вот, соответственно, предыдущее состояние нам пригодится. Вот, ну, я думаю, стоит попробовать. Ну, сейчас мы видим, все нормально работает, и наш код уже стал гораздо проще. И гораздо проще нам уже добавлять новую логику. Вот. Вот, то есть мы добавили сегодня состояние. Вот. Ничего нового пока еще не построили, но я думаю, там в течение дня или 2 дней я добавлю все-таки обновить. То есть сейчас я этот скрипт залью. То есть после просмотра видео скрипт этот уже будет доступен. Ну и думаю, в течение 1-2 дней я добавлю аналогичное состояние для строителей. Вот. И для людей, для крепышей, которые улучшают контроллер. Но я буду еще придерживаться опять-таки того принципа. Строители будут строить только тогда, когда вы сами его построите. Вы выберете вот род и клацните его. Строители будут искать, если не построенное строение, и будут двигаться к нему и его строить. Вот в таком плане. Сами пока они не будут думать и не будут строить. Вот. Ну, видите, создается второй крепыш. Сейчас он тоже пойдет на эти ресурсы собирать. И так дальше. Вот. Ну, в целом вы услышали мои идеи. Вот, что можно попробовать реализовать восстановление крепышей. Вот. Можно подумать над чем? Над вот этим состоянием, когда он в состоянии waiting, ожидания. Когда точка возрождения полна. Вот. Когда все экстеншенсы полны. То есть, возможно, может быть,
стоит ему давать команду на то, чтобы он шел и улучшал контроллер. А возможно, чтобы он ходил и восстанавливал дороги и другие строения. Ну, в принципе, здесь есть над чем подумать. Вот, и самое главное, есть подумать над реализацией. В принципе, на сегодня все. Вот, если вам интересно, то если вы не подписались, подписывайтесь. Пишите свои идеи, свои предложения. Вот, что можно попробовать, что хотели бы вы попробовать, у вас нет возможности, к примеру. В общем, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь, ждите новые видео. Ну вот, пошел третий создаваться. Ждите новых видео. И, наверное, не пока. Давайте сейчас все-таки дождемся состояния waiting. Когда сейчас точка спавна будет полна, по идее они должны остаться вот здесь, возле точки ресурсов, и просто ожидать. Конечно, целесообразнее бы их куда-то перемещать. Кстати, здесь есть такая штука, как флаг. В принципе, можно, наверное, использовать, расставить флаги, дать им имена и типа точки ожидания. Если у какого-то крепыша нету работы, то чтобы он не занимал здесь место или здесь. Чтобы он двигался к флагу и возле флага тусовался. В принципе, тоже идея неплохая, надо попробовать. Так, дожидаем количество энергии. Сейчас должно быть полное. И что? Сейчас. Так, трансфер error -8. Во, это очень хорошо, получили ошибку. Значит, нам нужно ее обработать. Почему трансфер error? А потому что у нас полная точка возрождения. Полная. Теперь смотрите. Келли из waiting. Вот она, Келли. Вот ее имя. И еще один товарищ из waiting. Джулианна. Вот. Это все хорошо. То есть логи пишем. Как видите, они нам начинают помогать. Надо обработать трансфер error. Значит... Это очень легко сделать, так как у нас есть таблица состояний. Что это легко сделать? Значит else и переключить состояние в waiting. Так. Ну, давайте сразу сделаем. Переключим состояние в waiting. Else, memState. И запомним предыдущее состояние и переключим состояние wait. В принципе, пока все. И теперь все трое видите в состоянии ожидания. Вот. Поэтому все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.